Ну да, здесь очень не А так я сам охренел, думаю, нихуя себе она прет, блядь. Угольки какие красивые. Я считаю, что в гаражах застрял. И то был. Там показали, куда быть. Давай, рецепт шашлыка, короче. Вань, ты показал? куда Олег, быть тебе? начинай. Берешь Рецепт, да. 300 рублей, идешь в грант. Покупаешь Покупаешь. пепельницу, блядь. И в пепельницу так аккуратненько так тык-тык-тык-тык. А раньше, помнишь, блядь, такая байка была, блядь, в детстве, блядь. Мол, соберешь, блядь, коробок пепла, блядь, получишь 500 рублей. Помнишь, блядь, а? Помнишь такую хрень? Блядь, собирали же, блядь. А мы малые хуярили, короче, под брагу. Когда собирать, только бычки не катят, чтобы чисто пепел. Да, чисто пепел. Половину набрали, а потом похуй, все с бычками. Пошли потом с этой банкой сидеть искать, куда сдавать-то, блядь. Кто пизданул, никто не помнит, но искали, куда сдавать, так и не нашли.